Камри. 30 кузов. Стук рулевой колонки. Ну, весь процесс я уже не буду показывать. Некогда было. Покажу сейчас саму причину. Здесь в камере складной вал стоит в самой колонке. Там остается только карданчик. Вот он. Здесь получается вала складного нет. Он стоит в самой колонке. Сейчас я покажу его. Вот так выглядит. Здесь колонка крепится, вот здесь болт и здесь. И вот здесь вот так вот насквозь. Ну, тут все это отцепляется. Я уже тут не буду ничего рассказывать, саму причину расскажу. Вот она, так вот выглядит колонка. Вот этот болт нижний, здесь он просто вот так вставляется, прикручивается. Так, вот здесь стопорное кольцо снимаем. И все. Вытаскиваем корпус. Сейчас будет. Сейчас. Все, вот снял. Вот он, этот вал, который стоит внутри. Вот причина. Здесь стоят пластмассовые такие фиксаторы. То есть при ударе они лопаются и вал складывается. Вот они здесь сломались, и теперь у нас вал здесь болтается. Вот это. Не то, что болтается, он вот, вылазит. Вот он. То есть что нам надо сделать? Вставить на место, либо здесь заваривать, чтобы обжать. И здесь можно. Обожмет вал и все. Вот такая же система в 120-х, в 80-х прадиках, по-моему, была. Сейчас уже таких нет. Поэтому сейчас надо расстояние здесь определить, какое было, и на место собрать. Либо здесь точку полуавтоматом сделать. Я сейчас попробую обварить вал. Все расстояния померил. Вот здесь 1,5 сантиметра. И здесь отметил 1,5 сантиметра. То есть нам до этой метки нужно будет ставить вал. Вот так. Теперь надо фиксировать. Все, вот так вот точкой сторон. Короче, вот точками наварил. Даже пластик поплавился. Повылазили сюда опять пестики. Но все равно вот руль прикрутил. Это самый хороший способ проверить. Тиски зажимаешь и шевелишь рулем. То есть тут еще сдавало. Потом пропилил болгарку. Вот эту вот втулку. Получается нижний вал. И заварил. Вот сейчас зажало намертво все. Сейчас здесь вообще ничего не шевелится, не болтается. То есть там еще немножко сдавало, когда точками варишь, все равно немножко маловато. А если разрезать еще вторую сторону, сварить, то тут вообще будет жестко и мертво. Ну вот все. Все, вал нужно будет в этом месте сварку отшлифовать, потому что она будет мешать нам пролазить вот через это резиновое соединение. Тут еще стоит подшипник. Но здесь только-только пролазит. Вот. Ну все, сейчас одеваем сюда подшипник и собираем туда сейчас. Короче, вставить не получилось. Туда, когда он стоит на валу, проще вытащить. И сейчас подшипник сюда воткнуть, потом уже его поставить в последнюю очередь. Все, вот я подшипник туда вставил. Сейчас будем делать вал, собирать колонку все на место.
Ну, собрали, а теперь просто вот этот втулку надо сюда резиновый просто впихнуть. Сейчас запихаю. Все, вот так она должна стоять. Вот, до зубика дошла половинка и все, зафиксировалась. Ну и все. Ставим с той стороны стопорное кольцо и ставим на место. Все. Собрал, вот проверяю. Все. Прям замечательно. Прям так вот сильный люфт был. Даже сильнее, чем на новых камрюхах. Ну, в общем, причина как бы одна и та же, просто расположение валов на этих машинах разное. Все, кому было полезно смотреть, пользуйтесь, ребята. Всем удачи!